Ребят, всем привет! Я искренне прошу прощения за то, что, во-первых, я давно не снимала роликами с каверами, хотя вы просили, еще Алена Швец, у нее были грандиозные планы, но что-то, как обычно, пошло не так, загулялась я маленько, вот. Зато я прекрасно отдохнула, у меня есть силы, рвение, желание что-то петь, творить, вам показывать, делиться этим. Конечно, тот кавер, который я хочу предложить, это не Алена Швец, это а, песня «Камин», может, вы знаете. Джонни и Мин поют вместе, ну, короче, я не знаю. И, кстати, этот кавер будет первый раз именно с музыкой, потому что обычно я без музыки пою просто чистый голос, а здесь я захотела с музыкой, чтобы как-то это было эффектней, вот. Так что оценивайте. Тут у меня много чего интересного для вас. Начнем. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота. В камине в 6 утра твой маяк подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я ни просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо, и если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто для меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты больше не моя. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота.
Вот, на этом видео подходит к концу, точнее, оно уже подошло к концу, потому что музыка закончилась. Вот, надеюсь, вам понравилось, как я спела. Я думаю, что я сейчас еще один кавер запишу, потому что мне очень нравится именно вот здесь. Ну, как это, в принципе, так-то караоке, давайте будем честными. Вот, и просто вот у них на ютубе, типа, тут сайт, здесь мне так нравится, что фортепиано, все так красиво, эффектно получается. Как-то вот так, буду стараться. Для вас, свои солнышки. Ладно.